В эфире «Якутия-24». Главные события уходящего дня. В студии работает Андрей Погорелов. Здравствуйте, смотрите сегодня в программе. Локомотив «Надежда». Сегодня в продажу поступили железнодорожные билеты по маршруту Нижний Бестях-Нерюнгри. Как часто будут ходить поезда и какова стоимость проезда? Новые правила для работодателей и санитарные требования. Чему еще должны научиться участники Республиканского форума предприятий торговли? Мероприятие стартовало в столице региона. Безопасность превыше всего. В Якутии инспекторы МЧС проверили детские лагеря. Какие нарушения выявлены, есть ли угроза для детей? Мечте не дано сбыться. Откровенный акт вандализма совершили нерадивые посетители Нерюнгринского парка. Монстр для преодоления диких и непроходимых мест. Почему для жителя Ленска 4 колеса внедорожника стали стилем жизни? Настоящее лебединое озеро в центре столицы. Знаменитый экопарк в Якутске пополнился парой пернатых. Продажа железнодорожных билетов по маршруту Нижний Бестях-Нерюнгри стартовала сегодня. Время в пути 18 часов 30 минут. Стоимость проезда в плацкартном вагоне составит 1654 рубля, в купейном 3064 рубля. Пока доступны только билеты до Нерюнгри, сквозные билеты по другим направлениям поступят в продажу после 15 августа. Поезда в этом направлении будут ходить через сутки. Привлечь инвесторов и сделать жизнь комфортной в арктических зонах. Эти задачи должны решить новым законопроектом. Его презентовали эксперты Минвостокразвития. Осенью документ планируется представить в правительство страны. А пока его обсудили депутаты Госдумы во время рабочей встречи Комитета по региональной политике и проблемам Севера и Дальнего Востока. Законопроект предусматривает серьезные налоговые преференции для компаний, которые хотят вложить деньги в освоение Арктики. Также в документе прописана поддержка малого и среднего бизнеса, упрощенное оформление земельных участков и сокращение количества проверок. Чиновники предлагают помогать предпринимателям и в создании транспортной инфраструктуры. В ведомстве пообещали, что прислушиваются ко всем предложениям перед тем, как представить проект в кабинете министров. Мы внесли конкретное предложение, чтобы лицензия, в которой бы было прописано при разработке, природных ресурсов, минерально-сырьевых, месторождений, проведена должна быть этнологическая экспертиза. Такой законопроект в республике уже второе десятилетие действует. Но многие не выполняют его, недропользователи, которые ссылаются на отсутствие такого закона в Российской Федерации. Поэтому нужно включить это положение об этнологической экспертизе. Новые правила при найме работников, санитарные требования и как проводить налоговую проверку. Этому не только должны научиться участники 3-го республиканского форума предприятий торговли и общественного питания. Мероприятие стартовало сегодня в столице региона и продлится еще 4 дня. За ходом форума наблюдала Анастасия Кобазева. Сегодня в Якутске работают более 500 предприятий общественного питания. За последние 5 лет в этой сфере идет активный рост. Открываются новые форматы ресторанов и кафе. Повысилась активность в посещении заведений. На сегодняшний день у нас существенный рост происходит в сфере торговли, в сфере общественного питания. То есть у нас стабильные показатели роста идут от 5 до 7%. В этом году мы также сохранили динамику. И я уверена, что мы ее будем продолжать. В столице региона работают более 300 кафе. Это самое популярное место отдыха среди якутян. Затем идут бары, рестораны, службы доставки. Замыкают этот список пекарни-кондитерские. Их всего 19. По мнению специалистов, объясняется это тем, что именно в этот бизнес нужно вложить немало сил и средств. Об этом не понаслышке знает Наталья Волкова. Она работает главным технологом в открывшейся сегодня пекарне. Есть, конечно, свои сложности, это в плане удаленности, то есть транспортная логистика, потому что, конечно, возить сюда сырье хорошее, дорогое, которое действительно мы внедряем в наши изделия, да, очень проблематично. Во-первых, это нестабильность, то есть закрыли переправу, да, приходится нам как-то искать пути, где, как найти. Новая кондитерская в Якутске считается предприятием малой мощности. В сутки там производят до 300 килограммов продукции.
Чтобы стандартизировать качество выпускаемой продукции, на производстве используют современное оборудование. Вот, например, эту машину для резки коржей. Пользоваться ей довольно-таки просто. Главное соблюдать технику безопасности. Буквально за 10 секунд эта машина разрезает один корж на 3 части. Но если в столице региона сфера общественного питания развивается довольно приличными темпами, то другие города и районы Якутии в этом плане отстают. Набраться опыта на форум из Ленска прилетела Дарья Наркович. В этом бизнесе она уже 15 лет. Первая проблема – это доставка. У нас очень сложно с доставкой продуктов питания. То есть можно привозить только авиатранспортом, а цена, по-моему, в среднем сейчас 180 рублей на килограмм. То есть вы представляете, какая стоимость будет у продукта конечная. Третий региональный форум предприятий торговли и общественного питания в первую очередь направлен на обмен опытом. Вместе участники думают над тем, как улучшить обслуживание, чтобы нам с вами было комфортно. Ведь сегодня человек уже не может представить себе жизнь без маленьких магазинов и больших торговых центров, где просто и удобно можно приобрести все, что пожелаешь. Анастасия Кобызева, Григорий Хлопков, Якутск. Тем временем для предпринимателей республики в столице региона открыли многофункциональный центр. Специализированный офис для представителей бизнеса рассчитан на 12 окон, которые обеспечат доступность государственных и муниципальных услуг. Каких конкретно, расскажет Саргалана Федорова. Вместо томительного ожидания 5 минут в очереди. Теперь без лишних трат нервов и времени представители бизнеса смогут оформить 127 услуг в одном месте. Это не только государственные и муниципальные услуги, но и целый комплекс сопутствующих. Прежде всего, это услуги ресурсоснабжающих организаций по технологическому присоединению и по мерам поддержки. Например, у нас заключено соглашение с корпорацией по развитию малого и среднего предпринимательства. Здесь можно проконсультироваться, зарегистрироваться на сайте бизнес-навигатора и получить иные виды услуг. Специализированный офис МФЦ для предпринимателей площадью 220 квадратных метров расположился по адресу Ярославского, 37. Поработав до этого в тестовом режиме, офис успел обслужить порядка 100 человек. Евгения Федорова пришла сюда уже не в первый раз. МФЦ для Евгении практически второй личный офис. Очень приятно в нем находиться. Все как полагается. Буквально 5 секунд прошло, нет, как мы талон взяли, сразу вызвали. Раньше ходили на Мосово, на Лермонтова. Так как мы юридические лица, теперь будем ходить сюда. Специалисты готовы обслуживать в неделю по 700 представителей бизнеса. У них можно получить консультацию по оформлению сделки с недвижимостью, о программах господдержки и закупках. Все в режиме одного окна. Будь то регистрация бизнеса, предоставление сведений налоговой службы или оформление земельных документов. Здесь во избежание очередей действует предварительная электронная запись, так же, как и в остальных офисах МФЦ. Приходите и берете ваш талон со стойки помощи и можете сразу подойти на обслуживание. В республике сегодня количество МФЦ увеличилось до 45. Первый офис, предназначенный для работы с представителями бизнеса, будет способствовать повышению инвестиционной привлекательности региона, развитию малого и среднего предпринимательства. Саргалана Федорова, Григорий Хлопков, Якутск. Подготовку к зимнему периоду в Якутии обсудили на селекторном совещании. В настоящий момент отопительный сезон завершен во всех районах, кроме Булунского. По итогам автотранспортного завоза топливно-энергетических ресурсов фактическое исполнение плана перевозок составляет 637 тысяч тонн, а это 105%. Что касается навигации, то из 542 тысяч тонн отгружено 306, доставлено 183 тысячи тонн. Общий объем средств, направленных на подготовку предприятий, коммунального комплекса и энергетики к прохождению отопительного сезона составил 25 миллиардов рублей. Кроме того, в этом году планируется строительство и реконструкция 47 котельных, в том числе перевод 5 котельных на газовое топливо. Паспорта готовности выданы уже 25 муниципальным образованиям. На контроле у нас сейчас подготовка котельного хозяйства, тепловых сетей и, конечно же, жилфонда. Отдельно контролируется подготовка объектов социальной сферы. Есть еще и котельное хозяйство у нас у республиканских учреждений. Мы видим, что подготовка идет в рамках установленных планов и близка к тем показателям, которые были в прежние годы. Особой угрозы по подготовке мы не видим.
Сейчас небольшой блок рекламы. Смотрите далее на телеканале Якутия-24. Безопасность превыше всего. В Якутии инспекторы МЧС проверили детские лагеря. Какие нарушения выявлены и есть ли угроза для детей. Мечте не дано сбыться. Откровенный акт вандализма совершили нерадивые посетители Нерюнгринского парка. Монстр для преодоления диких и непроходимых мест. Почему для жителей Ленска 4 колеса внедорожника стали стилем жизни? Настоящее лебединое озеро в центре столицы. Знаменитый экопарк в Якутске пополнился парой пернатых. Якутия-24. Главные итоги уходящего дня. Уголовное дело о халатности возбудили следователь Хабаровского края из-за пожара в детском лагере. Министр чрезвычайных ситуаций России Евгений Зиничев потребовал провести внеплановые проверки всех объектов детского отдыха в Хабаровском крае. Он подчеркнул, что проверки не должны проводиться по-формальному. Обо всем и по порядку расскажет Алена Островская. Мощный пожар уничтожил в ночь на вторник детский летний лагерь на территории горнолыжного курорта Халдами в Хабаровском крае. Дотла сгорели 20 из 26 палаток. По данным местных властей, погибли 4 детей. 5 взрослых, в основном вожатые, получили ранения. В настоящее время на территории горнолыжной базы Халдами в Солнечном районе Хабаровского края работают сотрудники Государственного пожарного надзора, правоохранительных и следственных органов. Из Хабаровска также выехали специалисты испытательно-пожарной лаборатории Федеральной противопожарной службы по Хабаровскому краю. Осматривается место пожара, собираются необходимые материалы для проведения пожарно-технических экспертиз, устанавливаются причины пожара. Как сообщил источник российского агентства ТАСС в правоохранительных органах, причиной возгорания мог стать неисправный обогреватель в одной из палаток. К тому же, по сведениям журналистов, вожатые промедлили с вызовом пожарных, пытаясь самостоятельно справиться с огнем. В лагере отдыхали 189 детей в возрасте от 7 до 15 лет. Как сообщили в МЧС, сейчас они размещены на территории курорта, с ними работают психологи. К слову, неисправность систем противопожарной защиты, неудовлетворительное состояние путей эвакуации – и это не весь перечень нарушений, которые выявили инспекторы МЧС во время проверки детских лагерей в Верхневилюйском и Тампонском районе. В итоге к административной ответственности привлечены 77 лиц, и 2 материала направлены в суд за невыполнение в срок предписания об устранении нарушений требований пожарной безопасности. На особом контроле находятся 18 объектов летнего отдыха детей, расположенных в непосредственной близости к лесным массивам в 12 районах республики и городе Якутске. К другим темам. Президент России Владимир Путин поручил правительству страны разработать стратегию развития иммунопрофилактики инфекционных болезней. Среди первоочередных задач на ближайшие 5 лет глава государства выделил обеспечение населения необходимыми иммунобиологическими препаратами, полный цикл производства которых должен быть налажен в стране. Речь идет о вакцинах, включенных в национальный календарь профилактических прививок и прививок по эпидемическим показателям. Кроме того, Владимир Путин поручил включить иммунобиологические лекарства в перечень жизненно необходимых и важных препаратов. Увеличить штрафы значительно за экологические нарушения предложил Росприроднадзор. Сейчас эти санкции в среднем составляют от 5 до 20 тысяч рублей. В планах ведомства повысить размер для юридических лиц от 50 тысяч до 1 миллиона рублей с возможностью приостановки деятельности предприятия. Для индивидуальных предпринимателей размер штрафов должен составлять от 10 до 500 тысяч рублей, а для физических лиц от 5 до 50 тысяч рублей. Глава Росприроднадзора выразила надежду на то, что государственный контроль за экологией будет наращиваться и отношение граждан к существующим проблемам в этой области тоже изменится. Торжественное открытие спортивно-адаптивной игровой площадки «Солнечный остров» состоялось в Якутске. Еще 2 года назад, в 2017-м, по инициативе неравнодушных горожан и при поддержке мэра, а ныне главы Якутии Айсена Николаева, была заложена идея строительства площадки для людей с ограниченными возможностями, рассказывает Руслан Варламов. Хорошие конкурсы. Хорошо сделали площадку, здесь весело. Так ждали ее открытой, поэтому очень рады. Тут можно дышать свежим воздухом, тут чисто и не так грязно, как на нашей.
Я буду приходить сюда с друзьями, с родственниками, с моей сестрой. Ну, мне очень понравилась площадка, тут весело, много народу, можно поиграть. Есть подъездные пути, ухожено. И самое главное, чтобы люди старались это сохранить. Здесь реализованы новые идеи в области благоустройства общественных пространств. И играть на площадке смогут в том числе дети с ограниченными возможностями здоровья. Еще в 2017 году по инициативе неравнодушных горожан и при поддержке мэра, а ныне главы Якутии Айсера Николаева, была заложена идея первой в Якутске детской адаптивной игровой площадки для людей с ограниченными возможностями. А назвали территорию «Солнечный остров». Теперь это новое любимое место горожан с детьми. Главная цель проекта является создание максимального комфорта социализации детей в обществе сверстников. Ведь именно дети – наше будущее, а положительные эмоции и активное развитие ребенка – это залог развития Якутии. Безусловно, мы будем продолжать, и в том числе с учетом наших возможностей и бюджета, и с учетом наших инвестиционных партнеров, строительство подобного рода площадок в целом по республике. То есть занятия физической культурой и спорта, они также развивают социализацию детей. Дети с инвалидностью потом смогут на равных общаться со своими сверстниками, и дети смогут себя в полной мере реализовать, когда станут взрослыми и найдут себя в какой-либо из частей жизни, может быть, даже в той же физкультуре. Кроме горок и качелей, у детей сегодня есть возможность поиграть на свежем воздухе настольный теннис. Благодаря проекту в Якутске впервые появились кинетические механизмы для детей. Однако, кроме физических инвентарей, на площадке есть интеллектуальная зона для игры в шашки и шахматы. Данный проект является примером успешного взаимодействия власти, общественности и бизнеса. Руслан Варламов, Джулсан Накентьев, Якутск. Оторванная ручка, тросик, разбитый спидометр и сорванные накладки. Открытый акт вандализма совершили нерадивые посетители Нерюнгринского парка. В конце прошлой недели члены клуба «Мотопатриот» сделали подарок детям, но не всем он пришелся, судя по всему, по вкусу. Установленный в городском парке культуры и отдыха советский тяжелый мотоцикл «Урал» в новом оформлении в виде яркой и красочной малой архитектурной формы буквально сразу же решили испытать на прочность. К сожалению, таких примеров в городе немало. От рук вандалов страдают скверы, парки, новые лифты и отремонтированные подъезды. На восстановление тратятся немалые средства, которых в бюджете и без того не хватает. Эта ситуация, конечно, очень расстроила, огорчила. И хотелось бы обратиться к жителям нашего города, к родителям, к детям, к подросткам. Пожалуйста, не ломайте, не разрушайте то, что было создано с большой любовью для вас, для ваших детей, для гостей нашего города. Хотелось бы, чтобы мотоцикл остался достаточно долгое время в том виде, в котором он сейчас пока еще есть. Нам пишет очень много расстроенных родителей, что не успели еще привести своих детишек в парк поиграть, и уже произошел такой неприятный инцидент. Очень надеемся, что он будет последний, и больше подобных ситуаций не повторится. Остается надеяться, что без признаков вандализма обойдется в Алдане. Там в этом году по программе «Комфортная городская среда» переоборудуют центральный сквер. Работы идут полным ходом. О главных достопримечательностях новой зоны расскажет Руслан Павлов. Центральный сквер города Алдана выглядит как после бомбежки. Здесь полным ходом идут работы по демонтажу инфраструктуры. Подрядчикам помогают школьники, которые задействованы в летний период в трудовых лагерях. Ребята работают с воодушевлением, потому что знают, что для себя и для города. Ну, как у нас недавно была реконструкция на штопоре, наверное, в таком стиле, наверное. Обновленный, стильный, красивый. А вы бы что хотели, чтобы здесь было? Ну, чтобы поменьше курили. То, что центр города все же не свинячили, как было последние годы. А в принципе, ну, красиво, что было, наверное, чтобы было видно, что центр города. Было больше деревьев, и скамейки были, больше скамеек. Сквер переформатируют по программе «Комфортная городская среда». За проект проголосовали горожане. Он предполагает несколько зон отдыха, будет много света, фонтан, но главное, по максимуму сохранили зеленую зону. По проекту, конечно, вообще было предусмотрено максимально убрать зеленые насаждения, потому что объект новый, арт считается.
Но уже по факту, когда был утвержден проект, мы непосредственно с подрядчиком проходили и максимально решили оставить зеленые насаждения, то есть убираем только какие-то там сгнившие тополя, допустим, ну и какие-то малозаметные кустики. В связи с затяжными конкурсными торгами по выбору подрядчика было упущено время. Сейчас строители наверстывают отставание. Есть, скажем так, отставание от графика. На сегодняшний день скажу следующее. 4 августа уже должна быть смонтирована чаша непосредственно фонтана. Есть отставание, но я надеюсь, что подрядчики наверстают упущенное время и в срок в этом году сдадут непосредственно объект. На проект будет потрачено порядка 15 миллионов рублей. Все материалы и механизмы закуплены. Осталось вопрошать к небесам, чтобы короткое северное лето продлилось как можно дольше. Подрядчики успели сдать объект в намеченные сроки, а алданцы воочию оценили, как выглядит их волеизъявление. Руслан Павлов, Александр Лукин, Алдан. Украсить родной город и сделать его более современным готов помочь известный в мире английским стрит-артом художник Пол Рой Барлоу. Он продемонстрировал мастер-класс по созданию граффити среди местных художников. Также показал, как можно рисовать, и поделился своим опытом. Отметим, что художник приехал в столицу региона специальным гостем на первый республиканский фестиваль современной культуры «Лето Якутия», в рамках которого будет создано порядка 20 арт-объектов, в том числе росписи стен, муралы на зданиях, скульптуры и инсталляции в городских общественных пространствах, как Якутска, Нерюнгри, Мирного, Алдана, Удачного, а также во многих других городах и селах республики. Цель – это немножко изменить среду в наших поселках, городах, можно сказать, внести какой-то дух творчества, чтобы молодежь и дети как-то стремились к хорошему. Искусство – это же свет, можно сказать, чтобы стремились к свету и как-то изменить среду городскую и сельскую путем наименьшего финансирования. 4 ведущих колеса внедорожника для этого линчанина стиль жизни. Антон Леднев, опытный джипер из стандартной подержанной Нивы, сделал настоящего монстра для преодоления диких непроходимых мест. О ленском умельце и его железном дроге расскажет Роман Токмаков. Водная преграда для этой Нивы – легкая разминка. И без того проходимую технику решил усовершенствовать ленский умелец. Автомобиль рассчитан на преодоление пересеченной местности, перекатов и бродов. Он не боится воды, грязи и даже средней растительности. На создание чудо-техники Антон Леднев решился не сразу. Впервые, значит, эта идея возникла в 2010 году, значит, когда мне отошла в руки Нива. Значит, отцовская, начал потихоньку заниматься, ездить. Ездил сначала недалеко, рядышком. В результате понял, что хронически не хватает ни дорожного просвета, ни внедорожного потенциала в целом. Ну и оттуда все началось. От первых идей до кардинальных изменений прошло 6 лет. Именно в 2016 году автомобиль приобрел агрессивный вид, который отличает его сейчас от других авто этой же марки. Поменялась и техническая начинка. Это особый повод для гордости механика. Установили бортовые редукторы компании Воин 4х4, значит, сделали спаренные амортизаторы, усилили лонжероны, значит, лифт подвески, усиленные пружины, усиленные задние амортизаторы, значит, усиленные карданы. Установили дизельный двигатель вазовского производства 341 с дизельной четверки. Вот, значит, ну, естественно, дополнительный свет поставили и на багажник, и спереди на капот. Также установили вместо штатных фар светодиодные фары. Вот, полная гидроизоляция для преодоления бродов. Сумма, затраченная на модернизацию внедорожника, уже превысила 350 тысяч рублей. Но, как говорит сам автор проекта, оно того стоит. Легкая проходимая Нива для Антона Леднева – залог хорошей рыбалки и нескучного досуга. Роман Токмаков, Алексей Снин, телеканал «Алмазный край». Озеро Щорса в Якутске пополнилась пара черных лебедей. Сегодня состоялся торжественный запуск пернатых. Как давно существует экопарк и какие виды птиц там плавают, узнавала Кристина Якупова.
Настоящее Лебединое озеро в центре города радует жителей вот уже третий год. Идея создания экопарка пришла в голову редактору журнала «Баянай» Юрию Борисову. Ежедневно проходя мимо озера, он с грустью видел, что с каждым разом оно все больше зарастает илом. И в 2016 году, благодаря поддержке города, Юрий Петрович выиграл грант «Народный бюджет». Тогда и началось строительство и облагораживание озера. С самого начала этот проект у нас пошел, народ стал ходить. И это нас очень радует. Мы каждым годом что-то там новое делаем. Построили вот пирсы, там посадили цветы, деревья. В озере плавают кряквы, селезни, серые гуси, пекинские утки, лебеди, московские белогруды и австрийские селезни. Всего более 80 пернатых. Но о черных лебедях автор проекта мечтал давно. Сегодня мечта моя сбылась, я очень рад. Мы их закупили в Подмосковье, зоопитомники. Сегодня вот завезли 10 декоративных уток. Это пеганки, мандаринки, каролинки и огары. И кроме этих 6 серых уток, и также 2 белолобиков. Живой уголок прямо под окнами домов радует жителей Центрального округа. Здесь можно насладиться живописным видом, не выезжая за пределы города. Это гражданская общественная инициатива. Она приветствуется всем обществом, нашим министерством, поддерживается и городским округом города Якутск. Юрий Петрович Борисов своим примером показывает, как нужно бережно относиться к природе и, конечно, облагораживать нашу столицу. По подсчетам, за день в экопарк заглядывают около 400 человек, а за летний сезон около 400 тысяч. Гости могут не только понаблюдать за пернатами, но и покормить и сфотографироваться с птицами. Экопарк стал одним из любимых мест жителей нашего города. Да, мы каждый день приходим сюда, смотрим. Горожанам очень интересно тут ходить. И дети очень радуются. Я сегодня с внуками пришла, вон они смотрят. Раньше мы очень любили кормить обычных уток, а теперь еще больше. В ближайшее время объявят конкурс на лучший арт-рисунок на гаражах напротив озера. Ведь, как отмечают организаторы, нет ничего прекраснее, чем видеть улыбки горожан от общения с животными. Кристина Якупова, Павел Пахомов, Якутск. Такими событиями нам запомнится этот день. В студии работал Андрей Погорелов. Удачного вам вечера.